Всем привет! Ребята, сегодня мы будем проходить третью, точнее последнюю главу Микея. Кто сейчас кушает, приятного аппетита, кто не кушает, бегите на кухню, ставьте на паузу видосик и берите всякой еды, сделайте себе чай и кофе. Ну и, конечно, приятного вам просмотра, подписывайтесь на мой канал, поставьте лайки, прошу вас. И будут выходить видосики чаще. Наверное, да. Ну да, конечно. Думаю, вы меня услышали. Надеюсь, вы поставите лайк. Видимо, показалось. Так, вот у нас ключ тут. Так, ну тогда... Нет, мы не закрываем. Тут я не знаю, сейчас мы не потом посмотрим, да, наверное. Хотя, что в шкафчике? Тут ничего. Вот тут есть сейф. И там азбука Морзе. Я не умею ей пользоваться. Не знаю, как там писать. Ну, то есть, то, что там это было бы так я бы написал. А так я не пойму, как, что там. А вот эта ябка. Все. Все. Ждем. Я уже снимаю 2 часа, но пересниму его, блин. То так не выходит, то так что, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь за мое старание. Нет, я сейчас просто тупо отдохнул, но я решил сделать так, чтобы лучше видосик снять, а потом уже отдохну. Ну, сейчас я засниму видос и пойду на зарядку. Ну, а мы ждем, пока он идет. Пароль я тут от шкафчика уже знаю. Он будет 4, 5, 9. Берем. Ну и, конечно же, ванилька. Все. Зачем мне это закрывать? Все. Можно было открыть морозилку и холодильник растопить. Ну, не сделал, ну ладно. Не будем рисковать. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Свеча. Ух ты, нифига, еще не наступил купка. И вот, кстати, кто знает, как там пользоваться азбукой Морзе, вот. Тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Ну, я не знаю, как там пользоваться. Ну, для вас, кто знает, пользуйтесь. Так. Сразу на готове. Все.
И... Еще ничего не забыл. Ничего. Все. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ух ты, нифига, тут окошко прям. Так, ничего. Все, тогда. И получается, мы почти прошли. Быстро как-то. Так. Вроде бы. Уже знаю как. Все вроде бы он работает. Все. Там вообще не туда не идет. Куда он идет? Вообще не туда. Погоди-ка. Здесь кто-то был. Видимо, показалось. Все. Открыть заиграмму. О. Опять. На 30 секунд нафиг. Ну ладно, подождем. Ждем. Давай. Быстрее мы пройдем. Юху. Наконец-то. Хоба. Все. Наконец-то мы дождались этого. Все, ждем. Надеемся, то, что все будет офигенно. Блин. А почему часы? Часы. Что-то. О, наконец-то заработали. Наконец-то мы его закроем, блин, и сбежим. Ну что, пришло время покончить с этим. Надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты, подлец! Бежим. Забираем карту. Забегаем. И мы сбежали. Юху! За 9 минут. Ну тогда всем пока.
Всем удачи.